Второй день рыбалки. Норвегия, Лафутенские острова. Погода мерзопакостная. Ветер сегодня обещают до 15 метров в секунду. Ужасный будет. Плюс дождь часиков до 11. Еще и, по-моему, упала вода. Надо будет посмотреть вчерашнее видео. По-моему, упала все-таки вода. Вот наша лодочка такая вот у нас со стороны. Там наши удочки. Как-то так. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. И ждите следующие видео. Ну 2-3 килограмма есть. Ну что, плохо? Начнем с этого? Начнем. Ну дядя Витя вас привез на место. Смотри, только пошутил, блядь, и Да. хуяк. Как Серега опять первый. Точно, Серый, посмотри мне в глаза. Ты, блядь, клюнула же. Блядь, это хороший. Хороший? Ну, малек, пескарек. Пескарек? Ну, рыба как рыба. Не, ну а шо? О, сушка. Тошка? Ну да, маленький. Ну первый сегодня. Лешечка для одного человека. Поздравляю. Ну это совсем малек. Да. Витек рыбку всегда найдет. Это у меня сегодня поклевочка первая. Ой, ну вообще, пескарь. Мать. Он же только мальков и таскает. Мальков таскает, как его на Ну ты, на нижнюю, да, и у меня был на зеленую. Да, на Витку. Да. На Витковская, да. Кто-то взял, ушел. Ну, и так рыбы нету. И ты еще упускаешь. Малечек какой-то опять взял. Совсем малек, ну ты посмотри, что это такое? Бля, Живец. Это живец, блядь. Посмотри. Я меньше рыб. Хотя бы была как здесь. Ну да. По ветру идем, видишь как? Да. Мелочь. Ну, блин. Да, мальки зашли. Нормальной рыбы нету. Искать. Пескарей. Сядь, Серега. Охренеть, попали в движение. Вот это да, ветер поднялся. Сядь, блядь, сзади, здесь сядь! Да ну нахер нормально, не занимайся ерундой, блядь! Решай, ну ты хочешь... Попали жестко.